Вместо помощи только создавали помехи. Ну, как энергетические для моей работы. Район у вас здесь, ну я в шоке просто. Вот эти вот люди за собой вот эти воспоминания об этом районе приносят. Смерть до смерти. За 3 копейки поубивают. Мужика какого-то из-за странного телевизора чуть не зарезали. Мужика пожилого, понимаешь, показывают. Украли у него из дома, пришли, выпили, украли. Друзья его пошли. Ведьма будто видела все, что когда-то